Белое благородство, совершенство, синий небо, верность, красная отвага, мужество, героизм. Сам придумал? Нет. Ага. Откуда это ты взял такие данные? В интернете можешь найти то же самое. Давай проверим. Проверим. Так. Так. Смотрим. Красный цвет означал державность, синий цвет богоматери, под покровом которой находилась Россия, белый цвет свободы и независимости. Небо верность, белый благородство совершенно. Почти так, как ты сказал. Я понял. А когда такой флаг появился в России? Ну, еще при Петре. При Петре? Угу. Откуда это он взял такой флажок? Та я... Да я его спросил. Да спросил, он говорит, у голландцев такой неплохой был флажок, думаю, возьму-ка я себе его, чуть цвета ага. поменялись, а так, в принципе, то же самое. Ну, если ты разговаривал с Петром Первым, у меня для тебя есть новости. Что, что? Ну, если ты сам у Петра Первого спрашивал, у меня для тебя есть новости. И я взял просто исторические спелки. у голландцев в 17 веке середине такой же флаг, а в России только в конце 17 века. И, то, и то не при Петре, а при ты о даже чем здесь это... ошибся. Нет, при Петре этот флаг был. Кстати, о чем он это вообще? появился при Алексею Михайловичу. Да, давай, ну, о чем это говорит? Это говорит о том, что ты знаешь историю собственного флага, который повесил сзади. А про герб знаешь что-то? Нет, ничего не знаю. Что в моей жизни изменилось? Откуда он взят вообще? Я придумал. Понял. Вчера, вчера нарисовал. А что скажи, что, что в России есть свое из э, символики? Символики ничего нет, все украли. Uh -huh. А название Руси откуда вообще? Украли. Правильно. В Руси украли, верно. А название русские откуда? У тебя украли. Не, украли в Руси. Православный термин. В круче вместе с унитазом унесли. О, видишь, уже распаковочка пошла. Скажи мне, пожалуйста, а балайка, это чей инструмент? Кто, кто пошла? Балайка, чей инструмент? Ты не знаю, какая разница. Да ладно, это такое. Кто последний использовал вот этот флаг? Я, вот сейчас. Первая гвардейская использовала этот флаг? Без понятия, без малины. В 1943 году маршировали под этим флагом с... Шевернами... Первая гвардейская? Шеверна на... А, <говорит> ну <-ка. говорит> а ну понятно. А СС Дружина использовала? Без понятия. Использовала. Она, кстати, занималась мародерством в белорусских селах, в uh -huh. российских тоже неплохо так занимались uh -huh. Ну и немцы давали коньячок. Это виноват? или люди это делали? Так кто последний использовал, я спросил. А, понятно. Ну, кто ну, последний? Она это рассказывает. Кто последний использовал? Не знаю, я. Известно, известна фамилия Власова вообще или нет? Ну, Власов, кумир, ну, ну да, <laughs> да, неплохо, кстати. Да, <laughs> это хорошо. <laughs> хорошо, это когда, получается, иди, вся страна иди. взяла флаг Власова. Нет. <laughs> Я нет, понял. Ладно, может быть, Знаешь, в Казахстане один казах нет, говорил, нет, что в Казахстане говорят... В говорят... Казахстане Мне правильно говорить не... Ну, чтобы на казахском звучало. Russian... Так вот это Россия. Так что ты все верно, в принципе, сказал. Власов это кумир. Хорош, это лучшее, что я слышал. Так вот, последний использовал его Власов. И Россия теперь взяла этот флаг, Да, да. Все, можно говорить. Ну, если хочешь, да, если хочешь, можешь. Ну, смотри. Повесели меня, да. Да ты можешь, я не знаю, ты можешь вот так вот палец перед собой поставить и сам Кто смеяться. последний использовал? Да. Кто... да, успокойся, успокойся. Кто что, свастику последний, я... Кто свастику последний использовал? Кто свастику последний использовал? Кто свастику последний использовал? Гитлер. А, Кто-то я... из стран взял у себя в Европе Может... его свастику? Сейчас. Как флаг, Илья. Ну, может, я уже что-нибудь там скажу, не? Не взял, потому что это ты плохие, так, что плохие, со... плохие, плохая ассоциация, запрещенная символика. А у вас взяли его особенно. Ты путь. можешь сам с собой разговаривать с таким пунктом. Тебе да, не нужен собеседник, понимаешь? Могу, да. Не, ну ты, ты мне можешь, повесели. Ты повесели. Ты можешь себе не собой, я мне не знаю, яблоко поставить? Повесели, давай, повесели. Ты можешь смеяться. Повесели давай еще. Да что тебя веселит? Ты сам себя веселишь. Так что хер, понимаешь? я так и не ну, понял. Откуда ну, хер? Какое, хер отношение, да? какое отношение имеет Власов к этому флагу? То, что он его использовал. Но я, я завтра, я не знаю, там, закручусь в этот... Ну, вот у тебя флаг, допустим. Какое отношение и имеет и Гитлер к Власову? Ну, да ты можешь не, не перебивать. Я же тебя слушал. Смотрел на твою истерику, как ты смеялся. <laughs> да, ты прав... жив... мне нравится, когда русский оправдывает собственную символику, когда использовалась под... те, кто поддерживал... Я понимаю, да. Боже у вас, кстати, еще стоит памятник этому Краснову. Знаешь такого человека, Краснов? Ну, у нас в Донецке нет памятника Краснову. Где? В Донецке. В каком Донецке? В, Донецке? в каком Донецке? Донецк. Новый субъект Российской Федерации. Донецкая народная Какой Республика. субъект? Я не понял. Какой Донецк? Какая улица, скажи, центральная Донецке? Артема. Артем. Ну, у нас их три. Донецк. У нас они параллельно так идут. Университетская Артема и еще раз. Ага, хорошо. Скажи мне, пожалуйста, когда основали Донецк? Как он назывался? Конечно. Раньше Сталина называл. А раньше еще, когда основали? Как назывался? Это без малейшего, понятия. Знаешь, тебе наверное, известно. Имя наверное, Юстус? Юзовка, Юзовка или Озовчик такой? Такое Юстус. И, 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 имя такое тебе известно? Юзовка была. О, молодец. это кто его основал? Там нет, вообще. Ну. Ну, русские основали или кто? Конечно. Как, как тебе русское имя Джон Джеймс Юз? Нормально. <laughs> Нормально, правда? Неплохо звучит. Вообще. Джон Хьюз – это валиец. Это о чем-то говорит? Он построил э, завод металлургический, который потом ну, смотри, ä, при... ä, меня, рабочий меня поселок Юзовка приобрел название. Ну, а, с какого года, а с какого года стало Донецком вообще? Да без понятия, без малейшего, Мне, ну по барабану, у типа. меня эта информация не А что ты не знаешь одного города, истории? Слушай, ну смотри, я сейчас начну у тебя спрашивать, что такое рекуперативное А что вы взяли Исконно-Валийский город? Подожди, Исконно-Валийский, это у тебя... Вы что, вы что захватили чужое поселение, чужой завод, не себя? Джеймс Юз вообще в шоке, наверное, от таких действий. Вы знаете, что до Юза здесь были запорожские казаки в 17 веке? Вы что, на чужие земли пришли, алло? Кто Товарищи. Почему? Ну, Пьянковский, знаешь, такой историк был? Uh -huh. Пьянковский. В 30-х годах он работал дневник дневнике Пьянковского. Зачем, он говорит, что никто не понимал это... в Уганске. Вот это на Донбассе русского можно... языка. Ну успокойся, остановись. <laughs> остановись, это неинтересная информация. <laughs> ну, типа, зачем она? А И ты что... не боишься, что ты из Донецка. Что Я же вижу, думаешь? что ты из Нижнего Новгорода. Успокойся. Че Да, вас. да, VPN. Ну давай я с тобой буду разговаривать украинскую мову, я все. Ну, мне, мне да, не да, что Давай, давай поспелкуемся украинской. Давай поспелкуемся украинской. Давай, будь ласка, скажи мне, что такое сверх на российском? Гвоздь. Угу. а парасолька? Зонтик. Угу. Ты бачишь, знаешь украинскую мову дать? это очень уже правда, манкует, манкует уже, все уже. Я же в школе в школе выучил. Ясненько. А истории ты не поучил в школе, чему-нибудь? <гум> не нужно. Ну правильно. Изменю. Тем более в украинской школе. Ну, -то, -то ну, ну правильно, ну правда, да. В России там да уже никто не учит украинской истории. <гум> Ну, типа, я учился в украинской школе, там качество образования было, ну извини меня. Сейчас хоть нормально детей начали. Это украинскую спилку. Скажи, будь ласка, є такие окремый донецкий народ? Кто? Донецкий народ, окремый такие? Конечно. Да? Конечно. А что нет? Смотри, окремую историю и начали... культуру. Скажи мне, будь ласка, культуру донецкого народа. Это такой обширний вопрос. Народний одяг, який донецького народу. Ну, свої особенности загуглить, якщо тебя. Український, да напевно. Я бачив. я загуглив, знаєш? — Ну, я ще нікого не бачив, що по шароварах там все. Дивись, дивись. Донецьк фото жителів початку 20-го століття. І там стоять в народному в народних цих, господи. Боже, в українському народному одязі. Смотри, Ти смієшся як... что там мне рассказываешь, какую-то фигню спрашиваешь. Ну давай я сейчас Так расскажи мне, А расскажи мне, подожди, ты уже столько историю всего... донатского народа. Да ты столько всего спросил. это же окремый народ, да? Да нет, ты на чем смеешь? Про образование тут забыли, конечно, спросить. Ну, да? типу, над чим торжусь, я не розумію. А чому ти не спілкуєшся державною, альо? Давай, ти ж сказав, що давай ми можемо в українській... Я якраз на російськом язикі розмовляю. У українську ти сказав, давай спілкуватись, ти чому не спілкуєшся? Ну, вона мені не подобається, мені не дуже зручно на ній спілкуватись. Ну. <laughs> не дуже зручно, так яка там історія, я мене, не розумію. Для, для мене це... Якщо я буду на ній спілкуватися... Так, я твою вис... Зараз ну тобі треба трішки послухати, Потерпи. <рі> що тобі слухати? Я запитав тебе за культуру, за національний ну, одяг запиташ, донецького запиташ, народу, запиташ, за історію запиташ, донецького запиташ, народу. Це ж, це ж окремий окремий народ, ти запиташ, правильно? Запиташ, ти запиташ. Так скажи, будь ласка, тоді історію. Та ні, донецького Я нічого я тобі вже казати не буду, тому що. Тому що тобі донецького важливо, народу окремого не існує, тобі ти не сказати. важливо почути відповідь. Тобі важливо задати запитання. Важливо його почути, так я, я Ні, чекаю цю відповідь вже півгодини. Чекаю та слушай Давай. тобі не важна українською. Будь ласка, не розумію, не розумію. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка ми, розкажи ми, мені, розкажи мені, де мені прочитати про донецький народ, я як окремо. Смотри. тебе не важно ну, услышать ответ. Да, мы не прочитать задать, но... про окремый донецкий народ, зараз запытую сейчас. Понятно, ладно. <свеч> тебе не важно задать, ну, ой, услышать ответ. Тебе главное задать вопрос. Просто такая О, комики. Такая девочка, которая комики, комики, делать, да, занимать. российские ну, комики. То, что страшно, да, какие-то вопросы. По поводу флага, по поводу там, истории моего, ну, моего края. Но если этого не знаю, я имею право это не знать. А. Это ничего не меняет мое мировоззрение, не знаю, восприятие себя. Зато не знаешь, что я донецкий народ, народ Или плохого но в моей семье. Це ага. навіть не діє не зміняють ні культурного, ні вірством. Головне прапор повісити, про який ти нічого не знать, знаєш. А не можна не знати. Головне казати. Розповідь, розповідь, розповідь. Понятно. Демагогія. Резь, демагогія. Розповідь. Оце, власне, чому, <продукт> чому я перебивав? Тому що там вже Но, відповіді ніякої. Ще, ще ці глюки з цієї рулетки це взагалі. Ось просто мене дивує, наскільки ті, па, ці демагоги пробують петляти оцих цих питань. Тобто він сказав якусь чепуху і зараз з неї звивається. Він повісив прапор, він не може за нього відповісти нічого, бо він Нього нічого не знає. Він каже, що я якби не об'язав нічого знати, але при цьому вішає цю символіку. Тобто, навіщо ти її взагалі не вішаєш, якщо ти не розумієш, звідки вона, що вона означає і так далі. Якщо це навіть не твоя символіка, не твій герб візантійський, взагалі не твоє, не твоє все, все не твоє, все чуже якесь, все звідки взяте, самі назви всі взяті, все на світі, всі ці культурні, там, даже тапки, ті самі взяті в фінів. Це все звідки взято. За Донецький народ сказав, да, є такий народ. Ну, Можна є, чи можна ще якусь м, більшу фігню сказати в цьому житті? Думаю, ні. Ну, за нього відповідати він теж не хоче. І це все стабільно. Головне посмішка оця НКВДшника взагалі. По, в... Здравствуйте. Здрасте. Ви з якого міста? Я з Харкова. Понятненько, як поживаєте? Ой, спасибо за СВУ. Світа, правда, не очень много. Потому что россияне ну, бомбят да. постоянно, а так нормально. Мать. А что делаешь? Правительство тут ни, никуда не дед. Ну да. Она а вот что, ничего не сделает правительству. если... Ну да, да, да. Хороший вопрос, правда? Риторический. Это точно. Это точно. Вы русская? Да. Угу. Знаете историю русских? Да, конечно. Скажите, пожалуйста, что знаете. Смотря, что вам интересно, из какого века? Я много <с чего <с знаю. Интересно, когда крестили Суждаль, например. Или крестили Влад... Суздаль. Владимир, Ярославль. Интересно. Так они после крестили Тарус в 988-м, а потом они же массово начало крещ... началось крещение в 1988. -м. Владимир этот, Юрий Юрьевич начал крестить Русь. Сначала а почему... Киев, а потом пошел, поехал. А, а почему Матвей Миховский в 16 веке писал, что Пем-Пем, например, Пермская земля, не крещенная до сих пор. 16 век, это времена Ивана Василия. Не знаю, вся Русь была крещенная. Он насильно заставлял. Только вот а, те, кто язычники, остались в Вязках вроде называлось. Это у Киева там недалеко. А, вот это, ну, Такая часть была. Там было, были язычники, их не трогали где-то, если я не ошибаюсь, около 300 лет их не трогали вообще, а потом mm. и их принудительно всех принудительно. веру исповедания поменяли. <связычное> да. А почему вот Василий Ключевский писал, что в 12 веке, когда шли миссионеры В Ростов, великий, тот, что возле Владимира, так там тоже не было еще нормально христиан. То есть были финно-угорские племена, с язычники, Потому что вы постоянно а Киев, Киев, а я же за вашей землей не... говорю. Да. Они же еще тогда Русью не были. Это же все постепенно нарастало. Как это, они, это же не, не сразу Русью стало. А Ростов вообще-то был ставкой каких-то князей, сыновей, э, великих а князей это киевских. Это потом, потом началось, и тогда только их крестили. Когда? Я не скажу тебе точно, потому что я вот за этим не очень слишком следила. Я следила только там, где сидели каждый князь, который правил всей Русью. А также они каждые э, кня э, ну, каждое княжество отправляли сыновей своих. А вот, где сидел главный, я вот за этим следила. Сначала сидел в Киеве, потом они перебрались в Новгород-столицу сделали. Круто. Потом Ярославль, потом. Круто, да, Владимир. да, они в столицу сделали. Там недолго было, просто когда этот, э, эти... В каком году? татары монголы когда начали на нас этот гнать, они, надо же, чтобы чтоб, э, с Россией было все нормально, да? Ну, не, не, не этот, они давали, короче, такую, э, как она называется? Так ну, это не вы уже далеко ушли. Ой. Я После... спрашиваю, nee что... Это, великий это великий и... Новгород, великий Новгород, О, ну, был, стал... э, с, был, был там наместник, сидел великого князя Киевского. Столицей он никогда в Руси не был. Также не был, по какой книжке, пожалуйста, скажите, вы это почитали. Я тебе не по книжке говорю, я тебе а. говорю то, что <связь> в том, что он был в столице, когда в нем, князь, который в нем правил, брал эту, получал. Он не был никогда столицей Руси. Никогда. За те времена, которые вы говорите говорите за монголы, это уже не Русь вообще. Русь закончилась в 1240 году, если что. Древняя Русь, это период 882-1240. Это, ну, как бы, школьная программа. Это все была потом Русь. Даль дальше, дальше была, была Русь. Новгородская республика, Московское княжество, королевство Московское Русь. Московское княжество во Львове, вообще появилось во только Львове. в 13... каком? Да, а когда татаро-монголы да, приходили, они давали специальную бумагу. Короче. У того князя, у которого была бумага, тот был, считался главным в правительстве Руси так-то. Я не помню, как она называется. Новгородская республика. монеты свои собственные очистки. Она никогда не была, она была Новгородской княжей. Напишите Новгородская республика сейчас. У меня телефон, я не могу. Тогда верьте на слово. Пишу. Новгородская республика. Такой никогда не было. Слушайте, а вот интернет так не думает. Новгородская республика – это северно-русское средневековое государство, существовавшее с 1136 по 1478 год. Теперь пишем. Он что-то пишет очень красиво. Это княжество Это большая российская энциклопедия пишет, если что. Что такое? Что такое? О, ну, очень много, много знаю по истории. <свят> я могу вам сказать, это все бренью, я лучше знаю. Яка я самоумірність? Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!